Это я, с вами канал Банановый Микс, и это я. Сегодня тут дождь у нас, и я приехала на море. Ну, мы, правда, еще не купались, но я сниму еще про это видео, как мы купаемся. Сегодня я тут у Тани, у нас знакомая. Сегодня я вам покажу ее дом. У нее еще 2 собаки и 1 кот. Я вам покажу их обязательно. Ну что ж, начинаем, пошлите. Пошлите, ребятишки. И, кстати, на улице дождь. Пошлите. Смотрите, ребят. Вот первое, что я вам покажу, это кухня. А эта дверь вы узнаете в следующем видео. Что это за дверь? Ну вот, смотрите, тут столик какой-то. Вот мы у Тани. Микроволновка. Вот какая у нас тут кухня. Везде все как в доме. Ну, это и есть дом. Это тут все как в квартире. Только немного по-другому. Ну да, пошлите дальше. Вот тут такой вот столик с персиками. Дальше тут вот первая собачка. Это ее зовут Кира, как меня. Вот, Кира. Да. Имя одинаковое у вас, да? Ага. Вот, пошлите. И вот, смотрите, что это за дверь. Извините, эту дверь нельзя показывать. Эта дверь ведет в комнату Тани. Это нельзя показывать. Но пошлите в мою комнату. В смысле, в нашу с мамой. Вот тут. Извините, что тут темно. И там еще в том углу паук сидит. Вот наша кровать. Наши тут вещи. И 2 утюга. 2 утюга. Один наш, а 1 Танин. Вот. Ну, пошлите дальше. Хотя дальше тут нечего. Кира, отойди. Еще знаете что? Ладно, пойдемте дальше. Сейчас я вам еще... Забудьте, вы узнаете, что там за дверь в следующем видео. И вот. Ну, все. Это было все видео. Давайте, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И вы узнаете обязательно, что было в том видео, что было это за дверь. Вы узнаете в следующем видео. Ну ладно, всем пока-пока. Пока-пока. Стоп, еще не пока. Вот, я вам говорила, что еще я вам показала 1 собаку. А еще вон там, вы видите тот угол? Там, извините, я не могу туда пройти. Давайте потом я вам покажу обязательно. Там собака вторая. Ее зовут Рада. А ту собаку звали Кира, как меня. И еще есть такой кот у Тани. Кот. Его зовут Кузя. Ну что, вот теперь пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока. Пока-пока. Пока-пока.